Здравствуйте, дорогие друзья! Я Любовь Щербинина. И сегодня я хочу поговорить с вами о функциях египетских богов. И начнем мы с богини Исиды. Дело все в том, что в определенное время на Земле сильны те или иные боги, а египетские древние боги, они самые первые, самые сильные. И поэтому человек, если рождается в тот период, когда на Земле силен тот или иной бог, он может обращаться к нему за покровительством и с успехом пользоваться им. Можно смотреть по дате рождения древних египетских богов, выяснять, под каким из них родился человек. И, соответственно, эта система очень хорошо работает. Если человек верит, принимает, делится с Богом энергией, благодарит за помощь, за поддержку. Если отношение будет неправильным, например, человек знает, под каким богом древним он родился, но относится к нему с небрежением, то он, может быть, даже и поплатится за это, потому что гневить богов никому не позволено. Отношение к ним должно быть почтительное, уважительное, сердечное. А если человек раскаялся в содеянном, очистился от энергетической грязи, которую допустил в свою жизнь, то ему при искреннем намерении и отношении можно все-таки обращаться к древнему богу-покровителю и уповать на его помощь. Итак, я скажу вам те даты рождения, которые могут, те люди, под которыми они родились, могут обращаться к древней богине Исиде и получать ее помощь и поддержку. Это люди, которые родились с 11 по 31 марта, с 18 по 29 октября и с 19 по 31 декабря. Конечно, и другие люди, особенно вот гадалки, ясновидящие, экстрасенсы, которые хотят обращаться к богине истины Исиде, могут медитировать на ее энергию, каким-то образом сонастраиваться с помощью наставника или самостоятельно, делиться с ней энергией любви и благодарности и в конечном итоге достигать ее покровительства. Итак, все практически люди знают, что богиня Исида – это богиня истины. Она очень полезна, как я сказала, людям, ведающим и интересующимся новой информацией или считыванием информации о людях, вот таким, как гадалки. Но кроме этого всего, Исида может помогать женщинам рожать детей. Она любит детей, и все люди для нее сыны и дочери. Также она может покровительствовать семье, в которой есть дети. Она владеет магическим искусством, дарует возможности своим адептам, может помогать в астральных путешествиях в космосе. Это свет, тепло, мужество, храбрость, защита и сверхвозможности, а также доброта, мудрость, гармония, всепрощение и терпение. Чистоту божественной Исиды можно открывать на агрессивных мужчин и женщин. Она их успокоит, снимет гнев, агрессию. Она считает, что к материнству женщина должна готовиться, а детей нужно готовить к взрослой жизни, давать понятия о тонком мире, о карме, о законах мироздания. И вот такой совет дает богиня Исида всем нам, людям светлым, стремящимся, потому что именно таким она и покровительствует. Она говорит, что нужна выдержка и спокойствие, терпение и вера, сплоченность, когда человек стремится к просветлению. Он должен поддерживать дух в себе, а также и в своих соратниках, товарищах, светлых людях, стремящихся. Не допускайте в свое сердце жизненное пространство, говорит Исида, негативных людей и их влияние на вас. Отбивайтесь, отстраняйтесь, укрепляйте силу духа. К Исиде можно обращаться в любое время дня и ночи. Она всегда готова помогать своему адепту. Кроме знания истины, ей присуща большая щедрость.
Она благоволит людям, стремящимся к развитию. Также в ней есть сильна защитная функция. Она своих адептов может защищать от мрака. Также богиня Исида имеет близкое отношение к владыкам кармы. То есть своему адепту она может подавать импульсы, советы, как достичь просветления, как избавиться от пороков, как исчерпать негативную карму и таким образом продвинуться в данном воплощении. То есть это великая богиня, космическая, с большими возможностями. И эту энергию, ее возможности можно использовать с большой пользой для себя, людям, стремящимся, посвященным, светлым. Вот, значит, я хочу сказать, что боги существуют для того, чтобы исполнять желания светлых людей. И поэтому имеет смысл всегда заручаться их поддержкой и таким образом делать свою жизнь более комфортной, понятной, спокойной, благополучной. Чего я, собственно говоря, всем вам и желаю. До новых встреч, дорогие друзья! В следующих своих выпусках я буду рассказывать вам о других древнеегипетских богах и буду учить вас сонастраиваться на их энергию, знать их функции и возможности. Эта информация не из интернета. Это информация из контактных сеансов, когда Бог напрямую дает адепту информацию, как с ним можно взаимодействовать, чтобы иметь от этого взаимодействия максимальную помощь. Будьте здоровы и счастливы, дорогие друзья, и до новых встреч!